над тем, чтобы иметь свой офис. Мы пока офиса еще не имеем, но будет офис. Все будет, контакты профессиональной хоккейной лиги, они будут все известны, интернет, сайт, все это будет. И мы будем с вами регулярно общаться. И вы убедитесь в том, что мы будем открыты для общения. От этого выиграет, выиграют все. И выиграет хоккей в первую очередь. Дякую за задание. У меня вопрос по поводу юных игроков, которые входят, ну, юниоров, которые будут играть за сборную Ю 18, Ю 20. Будут ли обязательно клубом, чтобы у них было 2-3 игрока, как это в экстралиге ну, В проекте регламента за практическим единогласным согласием клубом внесена такая норма, что к соревнованиям к участию в чемпионате Украины допускаются совершеннолетние, но разрешается принимать участие в чемпионате с 16 лет без, скажем так, указания квоты, но при наличии заключения медиспансера и нотариально заверенного разрешения родителей. Пожалуйста. Потому что вот когда были там совещания, рабочие группы, вот на них принимали участие ну, известные украинские хоккеисты. Александр Гатынюк, потом был Юлдашев, Христич. Вот им прямо на этих заседаниях задавали вопрос. Вот с какого возраста вы начали играть в команде мастеров? И так получилось, что и Юл Дашев, и Гаденюк, и Христиш свои первые игры в профессиональных клубах провели в 16 лет. Но, так как вы понимаете, что в последнее время участились, скажем так, были случаи, несчастных случаев на площадках, когда игроки умирали, то вот принято решение, что обследование в диспансере, заключение врача и натурально заверенное э, разрешение родителей на тех, кому 16 лет. Кому нет 16 лет, они не имеют права играть в чемпионате Украины. Дякую, пожалуйста, задай. Значит, на этот год, на этот год мы прописываем такое требование клубам, что при допуске к чемпионату Украины каждый клуб должен показать, а, первые документы, о наличии своей спортивной школы. Несколько клубов имеют спортивную школу «Сокол» и «Донбасс» сегодня имеет свои спортивные школы. Другие клубы, если не имеют спортивной школы, то они показывают договор на сотрудничество с существующими спортивными школами. Но, но в регламенте мы прописываем поэтапно в течение Каждого года, начиная с этого нового сезона, каждый клуб, который является участником ПХЛ и играет в чемпионате Украины, должен приступить к работе по созданию своей детской-юношеской хоккейной школы. И поэтапно на этот год. 2011-12 набрать один возраст, на 2012-13 следующий возраст. Да, с перспективой и так в течение там несколько лет создать полноценную спортивную школу при своем клубе. Такое сейчас запытание. Анатолий Иванович, ну вам, как уже к президенту Федерации хоккея, немножко не по теме, но вопрос все-таки волнует многих. Круг кандидатов на пост главного тренера сборной Украины. Каков он сейчас? Идут ли переговоры? Может, уже какие-то конкретные фамилии можете назвать? Ну, пока конкретные спасибо конкретные фамилии назвать не можем. Переговоры идут, переговоры сложные, учитывая постановку задачи, учитывая новый формат проведения чемпионата. Мира, где мы будем Б выступать, вы проинформирую еще раз о том, что там уже проходных игр не будет, если там в этом году мы играли еще три основные, как бы команды три, можно было расслабиться более-менее, то все сейчас в новом формате это э, с двух дивизионов собрались. Э, команды которые заняли первые три места и плюс те кто выпадает потом с группы а попадает в этот э, дивизион поэтому э, практически все соперники очень сильные все соперники по силам не слабее скажем так э, нашей команды, ну и проблема нашей команды, вы знаете, это старение, к сожалению, игроков, а еще полноценной э, замены молодых игроков мы еще не получаем. Будет где-то 2-3 игрока уже с молодежной э, в этом году подпитка идти. Но еще нам несколько лет надо для того, чтобы мы уже обновили... Э, новый состав. Много было разговоров, и мы продолжаем, есть понимание о нейтрализации игроков, но практика многих стран показала тоже недостаточно. Вот я с коллегами из Беларуси мы беседовали, не взяли на 26 или 28 игроков. На сегодняшний день там два человека всего. Ну, а финансовый ресурс потрачен существенный. Два игрока только как бы среднего уровня в сборной Беларуси с натурализованных, я имею в виду. Но и это направление мы не отбрасываем, но будем тогда смотреть, чтобы это были молодые, уже состоявшиеся игроки, добротные. И вот клуб КХЛ для нас, вы понимаете, как раз тот уровень, пока в уровень чемпионата Украины сегодняшний, э, игрок, который играет на уровне группы А, ну, даже за очень большие деньги не поедет, потому что ему надо уровень конкурентоспособности и уровень поддержки своего мастерства. Спасибо. И в дополнение, э, приглашение Дэйва до Ливиса, уже сейчас можно сказать, это было ошибкой? или все-таки это был свой путь развития и движения вверх. Я должен сказать, что все специалисты, несмотря на результат, который получила сборная, отзываются очень положительно о работе Дайва Льюиса, как во многом построении работы тренировочного процесса, так далее, так далее определенные недооценки мы понимаем э, игры с англичанами, хотя все понимали, что это очень сильная команда, даже по прошлому чемпионату, где мы как бы выиграли 4-2, но с трудом. Туда произошла э, и по всей видимости вот это, но психологически потом Казахстан, вы знаете, это команда, которая вся все игроки играют в континентальной хоккейной лиге. Но вы видели, что возможности победить у нас тоже были, даже Казахстан. Но вот тут сложились стечения обстоятельств туда. Он прислал подробный отчет о своей работе, высказал мнение, пожелания. Поэтому я думаю, что это тоже этап даже для наших специалистов, которые с клубов тренера приходили на тренировки, смотрели эту шаг, все же я считаю вперед. Вот, спасибо. И остальные запытания на сегодня. Но возвращаясь к этому вопросу, спасибо за вопрос. У нас есть реальные шансы получить в 2018-2019 году право проведения чемпионата мира. Группы реальные шансы. Мы зарекомендовали себе как страна, которая может, умеет на высоком уровне организовать и провести чемпионаты мира. Поэтому были мы не просто боролись за то, чтобы проводить юниорские чемпионаты мира, чтобы провести чемпионат мира группы Б. Подразумевая это, что это и привлечение внимания внутри страны, но эту заявка наша и результат работы нашей будет оценен Международной Федерацией поэтому мы получили право проведения в декабре молодежного чемпионата мира будем тоже проводить есть хорошие позитивы отношения и рабочие контакты с руководством международной федерации мы чехи если честно проиграли практически только год вот тому только потому что чехи вышли и сказали вот у нас 15-тысячник в Праге и вот 12-тысячник в Остраве, который сейчас мы реконструируем уже сегодня. То есть за 5 лет они уже до того. А мы показывали красивые перспективы, которые могут быть. Но на сегодня мы подтвердили даже вот то, что мы говорили о перспективах, мы обещали, что мы реконструируем дворец спорта в Донецке под чемпионат мира. Мы его реконструировали в кратчайшие сроки. Киевский дворец спорта мы реконструируем. Мы это сделали. Поэтому уровень доверия достаточно большой. Я обратился с письмом президенту страны Виктора Федоровича Януковича с просьбой вот, то, что мы говорим рассмотреть вопрос строительства двух стадионов в стране от 12 тысяч зрителей. Понятно, что на сегодняшний день мы скромно умалчиваем, но все направления государственных институтов направлены на подготовку Евро-12, поэтому даже вы заметьте, в этом году мы реконструировали все совместными усилиями всех организаций. Спасибо тут и агенции Евро-12, и Борису Викторовичу Колесникову, который много приложил усилий, чтобы это состоялось. Дворец спорта, да, мы реконструировали дружбу Донецкую. Мы в этом году вели шале, да. Мы в этом году еще введем, я думаю, уверен, еще на 500 мест в Донецке и в Днепропетровске. Фаркин. И, и ну, вот это, как бы, Хаковский. И если еще реконструируем авангард, то, как бы, в условиях, когда страна готовится к Евро-12, в рамках этого то проведены... Тендера, я знаю, агенции Евро 12 на проведение уже работ, чтобы не сдерживалось туда. Еще по восьми городам. То есть вопрос будет финансирование. Я думаю, что в следующем году может быть будет проще решаться, если все вопросы уже с Евро 12 и нагрузкой на бюджет, связанный с подготовкой Евро 12, уже... Завершаться. Но плюс вы знаете, тяжелая ситуация с бюджетом на этот год вот самые большие суммы за выплаты по внешним заимствованиям, поэтому э, я считаю, что в целом нам удалось не то что мы о том, как рассказать, мы о чем мечтали, но супер минимум получить в, в части материально-технической базы. Для хокею спад. Перший час нашої прес-конференції вичерпана. Подякуємо за увагу Анатолію Брезіну та Юрію Завгородньому. Вам побажаємо все найкраще і зустрінемося вже на хокеї професіональних кінелізі. До зустрічі.